круг передает определенную атмосферу. Настасы был вынужден подтвердить, что он будет поддерживать Майю Санду, но видно, что это было сделано со скрипом. То есть я думаю, что Майя Санду немножко не доберет электората, в первую очередь от Андрея Анастаса. Там 3%, ну, не могу вам сказать сколько, но все это передается, и активисты партии будут не столь активны. Ведь было Почти даже сказано 46. тоже в соцсетях, что Андрей Анастас, кто-то из активистов партии «Достоинство и правда», будет поддерживать Майю Санду точно так же, как Майя Санду поддерживала его в Кишиневе. Что, в принципе, означает, что поддержка не будет очень активной. А раз не очень активная поддержка, то это будет уже как бы избиратель останется, будет как бы сам принимать решение. решение.